Извините, пожалуйста, это предложение мой напарник нечаянно отключил. Это макароны в Микроволновки. Вот мы уже испекли их. Вот они у нас чуть-чуть. Они вышли очень вкусные. И поверьте нам, извините, там просто бохает, у нас просто ремонт. И мы сок клубничный взяли. И сок с макаронами этот мы попробовали. Это очень вкусно. Мы советуем вам это сделать. Это всем это очень вкусно. Всем приятного аппетита. Пока!